У нас отсутствует традиция в социальной организации общества. Ну, как если бы сейчас работала традиция казацкая. Вот если бы она работала, вот казацкая организация общества, то мы бы говорили, что у нас есть такая традиция. Но у нас ее нет. Это просто прошлое, ушедшее в миф. А у стран, которые нас окружают, такая традиция есть. И поэтому им... Я не хочу сказать, что они создали государство, которое мы хотели бы последовать, но им было легче сделать более эффективное государство. Давайте мы перечислим наших соседей. Например, европейцы вокруг нас, Восточная Европа, Прибалтика. Это, это, это традиция национального государства. Россия – это имперская традиция. Казахстан или Азербайджан – это авторитарная восточная традиция. Интересно в этом смысле Белоруссия. Она как бы сохранила традицию колониализма. То есть она рассматривала себя как часть этого мира, который можно использовать для формирования своей общности. Вот Украина не имеет никаких таких рельсов. Это, несомненно, мешало ей в создании дееспособного государства. Еще один фактор, который я хотел бы упомянуть, последний. Это цивилизационный разлом по Хантингтону. Конечно, когда по стране проходит цивилизационный разлом, то это ослабляет силы консолидации, уровень доверия, мобилизационную энергетику. Тут я хотел бы сделать замечание, что у историков нет отношение вообще к этому понятию цивилизация. И э, я бы сказал, что этот термин выходит из моды, но э, какие, например, мультикультурность. И некоторые историки говорят, что вообще этот термин был придуман, я бы сказал, э, периферией, то есть э, с периферийными странами для удовлетворения своих амбиций и утверждения равенства с центром с, с земным цивилизационным. Но я не знаю, как в отношении историков, но я думаю, что мы все чувствуем этот цивилизационный разлом, поэтому мы будем его учитывать. Таким образом, для нас, как для э, переходного общества, очень много факторов работает против нас. Если такие мы, тогда возникает вопрос, какие претензии мы имеем к власти. Но власть, если она не контролируется, она ведет себя как подросток. Она все время ищет, до каких границ можно осуществить свою узурпацию. Но мы не контролируем власть. мы не способны на демократический отбор лучших. Что такое наша власть тогда? Это вот как мне представляется, это выброс такой энергетический выброс наиболее сильных представителей разных частей нашего народа. Если взять по президентам, то я бы сказал так: Кравчук и его команда. Это советская партийно-торговая номенклатура. К концу Советского Союза вот возникла такой, такой союз партийно-торговой номенклатуры. Вот он представитель этой партийно-торговой номенклатуры. Но Кравчук имел представление о том, что такое государство. Именно потому, что он был представителем этой номенклатуры. Кучма, его команда. Это представитель военно-промышленного комплекса. Ну, я бы сказал, это далеко не худшая часть нашего населения. В случае, она была привычна к стратегической работе. Он довольно, я бы сказал, что он довольно квалифицированно сопровождал, он сопровождал формирование вот того слоя, который сейчас управляет страной, то есть бюрократически-олигархического союза. Он возник объективно, этот слой. Вот если мы посмотрим, как он возник, это важно, потому что очень важно знать, кто же виноват в том, что такой слой возник. Мы не сумели создать альтернативу такому политическому ну, подсистеме, которая управляет страной, такой, какой была коммунистическая партия. Страны, скажем, Восточной Европе быстро очень, в соответствии со своими традициями, создали такую альтернативу. Это демократический блок политический. У нас его не было. И власть сама спустилась в руки бюрократии, которая абсолютно не обладает свойствами, необходимыми для политического блока. Власть приватизировала страну и определяла кому стать богатым и кому нет. В центрах бюрократической силы были созданы вот такой союз кланов крупного капитала и бюрократии. Потом в процессе развития этого союза бюрократия ушла на второе место, а крупный капитал вышел на первое, стал сам управлять государством, что мы сейчас и наблюдаем. Если вы найдете в этой схеме э, чью-то злую волю или э, чей-то заговор, то я этого не вижу. Я вижу объективные э, процессы. В этом смысле Кучма, э, я бы сказал так, что Кучма, если бы он хотел построить другое общество, то мы бы сегодня его не обсуждали бы, его бы не было бы. Второе замечание заключается в том, что наша проблема, поскольку власть перешла в руки бюрократии и она не контролировалась, то мы имеем очень тяжелый э, комплекс симптомов или свойств этой бюрократии. Это коррупционность от Советского Союза, это некомпетентность в связи с тем, что не было конкурентного обновления. И это безответственность, потому что нет контроля общества. Вот Такое, такое сочетание очень тяжелое. Я уже много раз говорил публично, что если бы они были коррупционны и даже безответственны, но компетентны, то мы бы жили по-другому.